До свадьбы дочери твердил я ей всегда, что мы лишь для начала у тебя. А вышла замуж, я сказал ей вслед, что лучше свекра и свекрови нет. В дни первые замужества не вняв, слезами обливалась, нас обняв. Но мы твердили снова ей в ответ, что лучше свекра и свекрови нет. О них лишь только начинает говорить, речь дочери стремимся перебить. Молчи, молчи и помни впредь, что лучше свекра и свекрови нет. С детьми, с вещами приходила к нам, мать приютит, но выпроваживал я сам. Сглотнув комок, кричал на весь я белый свет, что лучше свекра и свекрови нет. Созванивая с нею, восхваляем мы, что нам достались лучшие сваты, и как всегда напомним ей завет, что лучше свекра и свекрови нет. Да, наша дочь в другой семье, об этом думать было больно мне. Хоть я готовил и себя уж много лет, что лучше свекра и свекрови нет. Привыкнем мы, привыкнет дочь, лишь время в силах ей помочь, осознавая, даст себе обет, что лучше свекра и свекрови нет.